Мы приняли решение и призначаем на эту посаду Сергея Николаевича Князева, полковника милиции. Сергей Николаевич, прошу до нас. Сергей Николаевич Князев працював на посадах в Киевской области и последнее место работы первый заместитель Донецкой, Донецкого управления милиции. Работал в сложной ситуации. Закордался наилучшим образом. И когда мы берем философию общей перезагрузки системы власти в Закарпатье, то мы советовались и с Геаном Геннадьевичем, и с президентом, и с премьером, и пришли к пониманию, что Сергей Николаевич здесь будет органичен и сможет с вами работать, тем более, что коллектив у вас достаточно мощный, серьезный.